Но с учетом э, опыта Украины, можно сказать, что должно отразиться позитивно. С учетом того, что все-таки мы стремимся к тому, что земельный кадастр и градостроительный кадастр должны когда-то объединиться. Даже наша соседка Россия, и та уже активно лет 5-8, Пользуются этим градостроительным кадастром. И у них уже около 50 слоев, которые нанесены друг на дружку, да? и соответствующие структуры пользуются своим слоем. Есть сложности, огромные сложности. Это прежде всего с теми структурами, которые есть держателями информации, как они будут нам ее передавать как мы получим, хотя бы выйдем на базис, на ноль, на данный момент, не говоря уже о том, что эту всю градостроительную документацию нужно будет дежурить. И постоянно вносить в нее изменения. Вот. Ну, прежде всего, для этого и создалась эта структура новая, так как земля и архитектура в принципе, по логике, ну, я так считаю, может, я ошибаюсь, должна быть вместе. И и более того, мало того, что земля архитектура должна быть вместе, еще она должна быть рядышком с, с нашим центром надания административных послуг. Так как наши представители сидят в этом центре, дают какие-то консультации, и не всегда выходит так, что у одного специалиста есть вся информация, есть возможность с одной аудиенции поставить точку в каком-то вопросе. Бывает так, что нужно действительно посоветоваться еще со специалистами разных профилей, поднять какую-то информацию. И он начнет функционировать правильно и действительно на пользу нашим предпринимателям и гражданам только тогда, когда он будет рядышком с СНАП. Что еще? Как вы относитесь к предлагаю?